Что, хозяйка тебя считаешь, да? Ты моя хозяйка, наверное, да? Вы обнаглели, русские. Вы вот тут казахами что хотите управлять, да? Хозяйками, нас закрыли. Затыкаете нам рот, да? Что хотите, то и делаете. Это, знаете, ну, слова не скажи, это слова не скажи, да? Я у себя дома, у себя в земле, слова не могу, да? Ты мне теперь хозяйка нашлась, да? Каждая собака мне тебе ты будешь тишить, да? Каждая собака, каждый приезжий вот это. В моей земле, в Казахстане, ты мне будешь, да? Ты вот это выложи, пусть все казахи посмотрят. И везде такие случаи. Пуганные мы. Только ты осталась. Сука такая.